Еще не разрядились до конца. Ну сейчас, Сереж, скажем мы подписчикам, как вечерок будет. Офигенский. Вон, смотрите, у нас такая... Как это назвать, я не знаю. Сказочный лес называется. Правда, не лес, а тупо... Снежная страна. Вот. Вот такая у нас красотища тут есть. Вон у нас вон ангелочек у нас с лишним весом. Я траву нашел. Давай покурим. Я, блин, там рост не делал.